Всем привет, ребята. Всем привет. Сейчас я нахожусь на робототехнике. После нее я пойду домой. И потом мы поедем в поход с классом, с моим классом на ночевку. И приедем только завтра вечером. И сейчас я посижу здесь примерно час. Я заберу брата и пойду домой. Итак, друзья, мы уже дома. Сейчас собираем вещи. Ну, я беру развлечения, монополию, колонку музыкальную. Я то. Да, они мне все маленькие. Также со мной еще едет Мишка. Да не прыгай! И пуговка. Ну сейчас еще буду собираться, готовиться. Ну, всякое такое. Вещи мы уже собрали. Ну и вроде все. Итак, ребята, как видите, я уже готов. Вот с такой вот я амуниции. У меня есть налобный фонарик, бинокль. Да, Миша, уберись! Вот такой вот чайник советский, алюминиевый. Сумка. Там все необходимое: перекись, вода, ой, не вода, пластыри, вата, также небольшой ножичек и мой поисковый магнит. И сзади у меня вот такой вот рюкзак с монополией. Вот монополия. Ну, так вот скромненько я собран. Так, еще у меня есть вот такой вот коврик. На нем я буду спать. Ну, сначала на низ палатки я постелю и накачаю матрас свой. И наверх его постелю вот этот коврик. Сейчас мы будем сматывать уже матрас и выезжать. Дорогу я буду показывать. Итак, ребятки, мы уже выходим. Вот столько вот у нас вещей. Убери свою свинью, Миша. Это пуговка.